Ну что, всем привет! Сегодня у меня загрузка на Болгарию, на Софию. Гружусь резиной. Вот. А сейчас мы открыли смену и выдвигаемся на загрузочку. Все, зарядились и едем Рампарт 15. Так, все, короче, загрузился. Время у нас сколько? Без 23. 9,5 тонн. Все, еду на базу, заправляюсь. Душик. И выезжаем в рейс. Все, заправился, документы забрал. Можно ехать. Доброе утро! Сегодня у нас какое? 25 июля. И я наконец-то доехал до Софии. Стою здесь до понедельника, потому что в понедельник у меня будет разгрузка. Буквально 3 километра от этого паркинга, где я нахожусь. Вот. И зашел я, короче, в Google, набрал, что же посмотреть в столице Болгарии, в городе Софии. И она мне показала там 22 достопримечательности, 25, 10, 15, 20. Короче, из этих, что я увидел, мне самое больше на сегодняшний день захотелось побывать, так это Баянский водопад. Вот, Баянский водопад. Он находится в горах. Туда тоже, кстати, добираться 16 километров. Ну, можно там чуть-чуть на автобусе и чуть-чуть там по пешеходным тропам. Вот. И еще туда открывается красивый вид на саму Софию. Вот туда вот мне самое больше захотелось пойти посмотреть. Так что собираюсь сейчас потихонечку, и буду выдвигаться. Ну что, выдвигаюсь я наконец-то на этот водопад. Тут еще встретил коллег, тоже с Украины, с фирмы Влантана. То они идут со мной. Предложил им пойти, то они не отказались. А вон они. Пойдем бандой. Все, пришли уже к автобусу. Взяли билетик на целый день. 4 лева стоит. Будем ехать туда, к пешеходному пути к водопаду. Все, доехали мы автобусом до пешеходного пути уже. Начинаем свой путь на эту гору. Природен парк Витоша. Фу. Дорога чисто вверх. Да, Патрик? Дорога крутая. Нелегкий путь.
мокрые. Я вообще мокрый, капец. Но ради водопада мы готовы на все. Да. А нам сказали еще минут 30-40. А сил уже почти нет. Меня уже заносит. Заносит там, где под склоном идешь, сейчас. Ну. Вот, наконец-то и дошли до истоков этого водопада. Самой скалы. Красота. Вот он какой. Да, мы под самим водопадом. Ладно, пойду попробую водопадик такой. Может, тут не упасть. Кайф, ну что, просто супер. Ради этого, короче, сюда. Наконец-то мы нашли обзорную Софию. Мы на вершине. Perfect. Все, теперь у нас привальчик. Да все нормально. Такий наляканий на фотографії. Ой! Что снимать, только меня побыстрее. Давай. Да, на меня. Это кайф. Ну что, сегодня второй день нашего пребывания в городе София. Вот, вчера мы побывали в горах, посмотрели сверху на Софию, искупались в водопаде, а сегодня хотим с ребятами съездить в центр, посмотреть там на древние вот эти всякие сооружения, на архитектуру построек, ну и просто прогуляться по центру, посмотреть, что там есть интересного. Так что
будем уже отправляться. У меня там чуть-чуть видео покажет. Ну что, мы идем смотреть центр. Немного погуляли, сейчас решили чуть посидеть, пахнут пивка, тем более у коллеги день рождения. Давай за твою днюху. День рождения празднуется прямо на работе. Ну хорошо, что... Да, ну хорошо, что пауза.